есть тип астмы, называемый кашлевый вариант астмы. Но если кашель дневной, например, то нередко причина психосоматическая. Человек, постоянно сдерживающий эмоции, особенно затрагивающие сердце, может стать хронически кашляющим человеком с сухим, непродуктивным кашлем. Длительный приступ кашля бывает трудно остановить. При этом в случае астмы приступы кашля, как правило, более часты ночью или ранним утром. Это может быть связано с тем, что с 3 до 5 утра время активности канала легких, а с 5 до 7 энергетического партнера канала легких толстого кишечника. Постоянный кашель очень мешает дыханию, а также считается потерей энергии ЦИ, выбрасываемой наружу с каждым покашливанием. Кроме того, это большая нагрузка, в какой-то степени травматична для нашей дыхательной системы. Поэтому важно останавливать его и уменьшать последствия, а в идеале предотвращать повторение приступа.